Кстати, Надя, снимайте с моего. Ну, Надя, держи. Отстань от меня. Да, я. Я тебе потом по блютузу бы скинул. Ну, скинь. Я не могу. Сейчас. Ты уверен, что ты один такой? Ничего не можешь? Сейчас. Сдохла фритюрница, да? Жанка тебя уже на 2 очка выигрывает. На 3. На 4. На 5. 5. Я не могу. Все, этот поток уже не остановить. Кирилл, Кирилл уже сидит, ржет, он уже сейчас не смотри, атомная бомба воспроизводится. Батл закончился. Давай, давай. Продолжаем. Забить разговор. Привет, привет, как дела? Нормально. Бля, я сейчас... У нее уже все наружу лезет. Все нахуй. Сдулись. Баба. Какая мама, ты че несешь? Он уже маме помощь. Ага, все, туда. Кому как? Русь, отбей. Сука, девочка рыгает. В ухо нахуй. Добила ее. Ребята, это заслуживает аплодисментов, но у нас руки заняты. Поддержи. Такие вот дела. Спасибо, спасибо. Я тебя взъебу. Давай. Ромыч, отбей, я не могу, это просто снимать. О, блин, сейчас съеблю. Давай. На него. Да хуй такая. Он закрылся. Мелкие позывы, это Кирилл. Давай, давай, Кирюха. Я за тебя болел, сука. Канал Сука. Сука. Я аж непроизвольно слезу пустил. О боже, какой мужчина. И ее уже порет. От тебя стыдно. Закройся нахуй. Ребята. Comedy Battle. Comedy Battle в России новый. Нет, отрыжка батл. Сейчас посадь схожу. На паузу, на паузу. На паузу, на паузу. Блин, у меня в вкусах такая отрыжка. Она, знаешь, когда Рома, что ты за ними пошел? Через какую нахуй? Через рот или через жопу отрыжка? Через Очко. Ой, бля. И первой вырывается в бой Жанна. Да тихо. Убила Кирилла. Кирилл уже просто сидит и ржет, по-моему. Бля. Давай, Кирилл, я на тебя поставил отрыжку, давай. Она сейчас алфавит прыгает быстрее, чем он рыгнет. Может родить нас. Да закройся. Это что за мелкий позыв? Опасно. Опасно. А это какие-то... Чё? Отрыжки. Ждем, пока они поцелуются.
Да. Первый поцелуй. Продолжаем. Вы только камеру не качай, сейчас так ёбну. Давай, мы ждем. Давай, мы ждем. Ну, она уже даже далеко от тебя оторвалась. А ты еще. О, Пиздец, большой взрыв. сейчас будет большая. У меня сам буфер долбит сильнее, чем ты рыкаешь. Она Это уже надо вот так вот. приступает. Она уже близко. Еще у Жанны полетит. Ну. Пошел от меня сзади. Надо еще набрать. Надо. Ты что ела сегодня? Сэндвич нахуй. Ты, Кирилл, что-то не поел. Да. А он все свое вырыгал, пока ходил туда. Он посрал там, наверное. Да, думаю, да ну нафиг, я уже продул, думаю. Блин, это все? Я не могу большую сделать. А как ты дома делаешь, когда пожрешь Жанну? Нихуя себе тайна. Ты на какой сэндвич хавает? Не снимайте сейчас. Паузу ставь. И ты тоже. Да нет. А я пока на Жанну увеличение сделаю, пускай она. Ой, блядь, сейчас рыгну точно. А до этого не рыгала, типа, да? До этого она так баловалась. Блин, О, Киря вперед вырывается. Давай, Кирюха, работай. Давай, в темпе, в том же духе. Опасно, на. Какого фига вы начали говорить опасно? Идите, выебывайтесь. Рома, какого фига вы начали говорить опасно? Кирилл начал. Это Кирилл давно начал. Вообще, да? Опасно, опасно вот это вот. Откуда? опасно. Ой, как красиво-то. Какое-то видео? Нет. Нет, просто опасно. А откуда ты это взял? Опасно просто. Опасно. Сука. Ладно, Не снимай меня. Привет. Пока, ну. Смотри туда. Там и сюда. Вот это было. а кто сделал? Жанна. О, Мне сейчас с левой бок. да нет, это еще цветочки. Да, Жанна? А что, похуже было? Было еще лучше. Давайте интервью давать. У кого какие отрывки были? Сейчас походу вообще прям идет. Давай, Кирюха. Не, не так. Снимал бы и снимал, слушал бы и слушал, ржал бы и ржал. Уже 8 минут, ёбу. Нет, только 4. Ой, ты сейчас так вылетит. Что ж, вспышка у меня заглохнет, нахуй. Сука. Да Жанна. Я походу больше ничего не рыгаю. Фоткаемся с победителем. Бесплатно фотография. С обезьянкой. Обезьян криво. Я слева обезьянка переросток. Кирилл затух. Заткните я вот. Невозможно, ты активировал бомбу. Сейчас. Только победив ее остановишь. Ты должен дрыгнуть так, чтобы аж обосрались все. И ты там в числе. Включая тебя и ее. Не, меня не касается, ребят, я Да уйду. насрать. Я убегу. Далеко убегу. Это ты услышишь? Ты не успеешь. Ну, Он конечно. рвёт, ты не заметишь, ты уже навалил сзади тебя. Куча. Я уже спать надо. Все что ли? Главное, снимайте. Сейчас будет момент. Давай. Да зачем? Можно просто увеличить, а не подходить. Жанна вампир уже нахуй. Жанна, выигрыш тебе. Это 100%. Заебали, идите нахуй, я не буду. Нет, Да, я да. думаю, еще охуенно. Давай! Давай. Через жопу. Верим, надеемся, ждем. Он уже верит, надеется, ждет. Я вырвет, походу. Вы честно сделали. Все? Впервые Кирилла победила девчонка. Давай попукаемся. Не, знаешь, я в этом не сильна. А я сильна. Давай, другать, а ты пукай.
Это что за убойственная смерть? Ой, лучше. Ну ты будешь рыгать, а я буду пукать. Вот договорчик. А Серый будет оператором. Прищепку для Я носа. буду снимать на трюки, а ты, Кирилл, пукай. Хорошо. Только не задохнись. Ты мне А то прищепку... мне надо будет еще потом это... Прищепку для носа принесешь мне тогда? Давай, Кирилл. Я сейчас часть живота. Может, низ живота. Ты оговорился, низ Вот живота она рыгает, вылетит. рыгает, я как ёбнут. Она охуеет. Ага. О, все, надо остановиться. Только вы снимайте, я ёбну. Снимаем Жанну, победителю конкурса рыбочка. Со всех сторон. Сверху, снизу, сбоку, сзади, спереди, короче, блядь, лицо сфоткайте с башкой и все. Сейчас подступает. Кирюха сам не в духе. Охуенный зум. А ну-ка теперь ко мне в камеру то же самое. Победительница рыгочек. О, теперь поступай. Это твой взрыв? Да это так. Все такие сразу. Походу ты сильно взрывать умеешь только задницей. Он у Ромы, пиздато у Ромы. Ну куда вы? Еще даже не закончили. Давай, взорви. Да, блядь, мне проще пукнуть. Ну так дрищи, мы же договорились. Она рыгает, ты пердишь. Все по чесноку. Да. Киря, представь, что ты на меня серишь. Удобней будет. А что, он любит на тебя срать? А он, блядь, когда Сани нет, он на меня дрищет. Извини, что я себя на тебя нарыгнаю. Да ты лучше сядь. Да. Давай еще. Прям в армию. Слышь, а? Ты там бы вообще не пищал. Тебя там не видно. Слышь ты? А вроде пацан. Нет. А, Опасно. Не завяжу. да вы чё Да ты что, все уже? Ты вообще, Да я пошёл. это лучше могу. Давай. Давай. Не, я сейчас не буду. А чё? Я только дома. Дома? Ага. Скромность, сестра того. Я даже дома это не делаю. Но ты, это ты. Ее надо фоткать со всех сторон Я и в Инстаграм выкладывать. Ее колбасит. Еще раз давай. Чё, на свой телефон неохота, да? А это просто iPod. Вот, блядь, это бомжнах.ру. Давай. На, все уже. Давай, Всё, Киря. пизда. Давай. Завтра утром заходите. Нихуя себе заявление. Я тебе попу. Было так, что на походу все обратно пошло. Все? О! Я уже за 10 Давай, минут давай, перевалила. давай, только далеко не отходи. Сейчас походу начнется, да, Киря? Такие рассыпные. На вас. Короче, уже 2 пальца вроде. Готово, да? Кстати, может,